Вот такими окольными путями, наконец, я подошла к самой сути, теме и цели, самой идеи создания этого видео, чтобы рассказать вам о прекрасной истории любви Джона и Жозефины Боус, которая началась в Париже, когда они познакомились в театре Вариет, где Джон владел долей акций театра, а Жозефина работала актрисой. После того, как пара поженилась в 1852 году, на какое-то время они поселились в шато Дюбари в Ле-Висьен, недалеко от Парижа. Жозефина стала покровительницей искусств, принимая художников, музыкантов и писателей. Поговаривали, что ее салон был самым роскошным в Париже. Находясь в авангарде моды, она сама стала грамотным художником. Ее картины выставлялись в Парижском салоне и Королевской академии. Ее зоркий глаз и богатые связи в мире искусства привели ее к коллекционированию. Она умела замечать молодых художников еще до того, как они стали знаменитыми. Вскоре страсть Джона и Жозефины к коллекционированию переросла в грандиозный проект. Они разработали идею создания музея мирового класса в родовом доме Джона в Тисдейле, графстве Дарем. Для этого Жозефина продала свои драгоценности и замок, купленный Джоном в качестве свадебного подарка, и всерьез взялась за создание обширной европейской коллекции произведений искусств, покупая важные современные произведения на крупных выставках и создавая массу сокровищ разных веков. В результате появился музей Боус, жемчужина в самом сердце прекрасного Тисдейла.
Not bad for 246-year-old. Why you don't need to lift you up? Музей Боус привлекает многих в замок Бернард. Мы не исключение. Музей Боус является домом для всемирно известной коллекции произведений искусства, включая картины Эль Греко, Франциско Гои, а также значительная коллекция декоративного искусства, керамики, текстиля, гобеленов, часов и костюмов, а также более старые предметы из местной истории. Самым известным из сокровищ является механический серебряный лебедь, который до сих пор радует публику своими выступлениями и за последнее столетие стал иконой музея Боус. Это была одна из многих покупок, сделанных Боус, за которую Джон заплатил 200 фунтов стерлингов в 1872 году. Жозефина заложила первый камень в 1869 году, но она уже была серьезно больна и, вероятно, понимала, что не доживет до завершения строительства музея, сказав: «Я кладу нижний камень, а вы, мистер Боус, положите верхний». К сожалению, Джон тоже умер до завершения строительства музея. Но Джон и Жозефина уже сделали так много, что попечительский совет смог завершить работу, и в 1892 году музей Боус открылся для публики. Было посажено несколько экзотических деревьев на территории сада, в том числе знаменитая араукария чилийская или обезьяня-головоломка, посаженная в 1871 году. Кстати, сады были первоначально спроектированы Джоном и Жозефиной Боус, а сад перед музеем должен был дополнить уникальное здание.